У 1869 році британський підприємець Джон Х'юз став засновником першого металургійного заводу та рельсового виробництва на території України. Засноване юзом підприємство стало одним із індустріальних центрів Російської імперії, а потім і України. На території Юзівки коштами заводу будувалися лікарні, школи, бібліотеки та парки. У 2001 році в місті Донецьк нащадки у пам'ять про талановитого підприємця встановили пам'ятник Джону Юзу, засновнику міста. Джон Кьюс был родоначальником и металлургической промышленности, и всего Донбасса. Потому что именно возле металлургического завода, вокруг металлургического завода образовался наш красивый, наш любимый, наш дорогой город Донецк, столица Донбасса. И э, в обращении, которое сделал вчера мэр города Александр Сеичел звучали и радостные, и грустные ноты. Впервые э, праздник и День Шахтера, и День Города не будет проходить в том формате, в том объеме, который проходил всегда. И э, празднование 200-летия Джона Хьюза, э, который вложил очень много сил для того, чтобы э, появился Донбасс, появился Донецк, собственно, это тоже будет проходить в таком высеченном виде. Но мы все оптимисты, и мы все надеемся на мир, и мы все хотим мира. И сегодня, погашая марку, погашая, отдавая дань памяти Джона Хьюза, мы верим в то, что мир на Донбассе будет восстановлен, что Донецк восстановится и будет по-прежнему самым любимым, самым красивым городом на Украине. Мы его любим и мы на это надеемся. Поэтому сегодняшний день мы проводим здесь, но я думаю, что... При хороших uh, розкладах ситуації uh, такое мероприятие нужно будет сделать еще да, Донецьке, да. Да, потому, что и Джон Хьюз, і Донецьк этого заслуживает да. з нагоди відзначення 200 річчя від дня народження Джона Юза Укрпошта виготовила художній маркований конверт та спеціальний штемпель для погашення. підприємство содарственна зв'язку почтової связи України поміна являється національним оператором, даті воно випустило. вот такой специальный конверт и такой специальный штемпель, в котором будет гаситься этот конверт. А сейчас мы приступим к церемонии погашения конверта, расписываемся здесь и здесь. гашение это памятная дата какому-либо событию. Вот она делается один день, поэтому вот тираж, если, например, конверты выходят там миллионными тиражами, десятками тысяч, здесь вот, может быть, их всего 100, может быть, 200. Вот, это редкость, для чего э, память, здрасте, события, которые, как говорится, происходят раз в жизни, вы можете показать внукам, правнукам и так прочее, понимаете. Вы знаете, э, вообще-то, честно, для филателистов особенно вопрос не стоит, сколько стоит, вот. А стоит вопрос э, собрания полное, что было, чему. Вот мы собираем, например, о Славянске, о Святогорске, о Донецке. Мы стараемся собрать любой материал, касающийся Донецкой области и Славянска. Это почему? Потому что это своего рода закладывание для музеев, сохранить для потомков, что было. Почему? Потому что это маленькая ячейка начала музея. Можна собрать колекцію, посвящену іскусству, можна посвятить спорту, можна каким-то круглым датам, видаючимся людям і так далі. Вот самое главное для будущих поколінь. Для себя, пока ми живемо, ми собою нічого туди не везьмемо. Церемонія спецпогашення відбулася 31 серпня у Святогірську.